Всем привет, мои друзья! С вами Владимир. Сегодня я приехал в лес. Собираю малину. Смотрите, какая она у нас красавица. Вот так вот растет лесная малина. Но собирать ее несложно. У меня котелочек. Вешаю его на шею. И собираем двумя руками. Вот кусты. Ну, не сказать, что крупная. Средненькая такая. Но много. Собирать можно. Такой урожай. Собираю и думаю, как все-таки нас с детства приучили собирать ягоды, так это осталось на всю жизнь. Помню, в детстве коров в стадо угонят, поднимают нас, ребятишек, вся улица собирается. Мы идем в лес за ягодами. Дадут нам бутылочку молока, хлеба, сахарочек. И вот с утра с бидончиками взрослые и малыши всей толпой идем за ягодами. И так вот это осталось на всю жизнь. Вроде взрослый уже. Ну, так вот. Люблю ягоды собирать. Вот такой уже котелочек я набрал. Вот такой у меня котелочек. Литр сюда входит. Вешаю его на шею. И двумя руками собираю. Вот такая красота в лесу. Воздух чистый, душа отдыхает. Ну, продолжим собирать. Покажу вам, сколько набрал. Ну, я собираю для души, как надоест я. На мотоцикл у меня рядом стоит и домой. Все надо делать для души. Хорошо в лесу. Не жарко. Ветерок небольшой обдувает. Только мухи жужжат. Но они такие. Они всегда присутствует. Мы собираем, отдохнули немного. Будем снова собирать. Вот прям какие грузди висят. Прям сразу по несколько ягодок можно собирать. Все усыпано. Ух, зацепился у меня. Ну, сейчас. Вот. Какие ягоды. И лес наш уральский. Ну, друзья мои. Заканчиваю собирать. Сейчас покажу, сколько я набрал. Становится жарко. Но ягод много. Такие вот висят. Никак оторваться не могу. Но надо.
Иду к мотоциклу. Все уже ложить некуда. Котелок у меня полный. И вот такие вот ягоды. Вот как всегда. Сперва собираешь. Падается, но не так. А вот когда уже все набрал, вот такие вот ягоды. Ну, сейчас мы котелок тряхнем и еще пособираем. И покушаем вдоволь. Угощайтесь, друзья мои. Ну, друзья мои, насобирал я вот такое ведерочко. И вы со мной мне помогали. Ну, всем пока. Всем мира и добра. С вами был Владимир. Пока-пока. Всем удачи. И берегите себя и своих близких. Mm-hmm.